Чайки кусочек взял на чай. Смотри, а то он тебя там за хвост цапнет еще. Вылазь давай. Как ты там умещаешься только? Пошли. Ну, пошли. Чайс. Молодец, молодец. Молодец, умница. Ребята, всем привет. Пришел до Солонца. Здесь у меня фотоловушечка стоит. В общем, показано там. Косуля приходила. Очень интересно. Соль насыпали. Стали ходить почаще, наверное. Не было меня здесь давно. Нынче только соли насыпал. Ну, хотя натоптано нормально. В общем, давайте посмотрим. Интересно самому вообще. Взглянем.
Где мы были? Куда подались? Ну вы кто, козы что ли? Вы ж не козы. Или вы хотите сказать, что надо быть как коза, да? Чтобы поймать козу. Заодно посмотрим, кто ходил, не ходил. Сейчас посмотреть не могу. Батарейки сели, поэтому забираю. Что-то быстро аккумуляторы подсели. Ну и также быстрым ходом кого-то гонят или что, не пойму. Кругом идут. Километра 2 уже возвращаются. Сейчас попробую обрезать их. Посмотрим что-нибудь. 84%. Что тебе надо?